Я, ну, пошла, пошла. Кто за, пришел голосовать. Кто против, воздержался, принято не на Все это есть, ручено, ручено все эти данные. Районная Рада вырешила, я зачем, підтримати постанову Верховной Рады Украины від 27 сентября 2015 року, номер 129-8, Про звернення Верховної Ради України до організації, ну я вже зачитав вам, куди, е, е, в всій інстанції е, держав світу про визнання Російської Федерації державою агресором. хто против, роздержався, не власно. мы, как и весь украинский народ, понимаем и знаем, что такое Россия и что она агрессор. Все другие районы, которые ближайшие наши соседи, они уже тоже приняли на своих сессиях такое постановление. И мы не отличаемся от людей, которые живут в Володарском районе или в Волновасском. Мы прекрасно понимаем, и мы, это Волновасский район, это первая линия обороны. Мы все прекрасно понимаем, мы видим, мы слышим, кто стреляет, как стреляет, и наши люди погибают, и разрушения Никто из депутатов не сказал, никто не возмутился. Все единогласно поддерживали, поставили его на голосование и 100% проголосовали за это постановление. Вот что вы по этому поводу думаете? Извините. Но вы соглашаетесь с этим? Нет. Нас что, это не, не говорила, интересует. Спасибо. Всю жизнь Родину защищали украинцы и россияне, и вдруг так, так резко всех развернуть. Я, я такого не понимаю. Ой, мне уже так хочется, чтобы эта война закончилась, чтобы уже все порешали мирным путем. Вот это мои слова. В общем, с праздником вас. Спасибо. Как вас зовут? Надежда. Спасибо.